вскрылись факты, когда управляющие компании, которым ежемесячно граждане перечисляют денежные средства за жилищно-коммунальные услуги, выводят их в офшоры или на лазурный берег Франции. Подробности об аферах в российском ЖКХ. Наш материал. Нагрели. Деньги миллионов граждан России за услуги ЖКХ оседают на лазурных берегах. Лишь по официальным данным, озвученным Министерством внутренних дел, каждые 3 месяца из страны в офшоры уходят до 10 миллиардов рублей. Это те деньги, которые управляющие компании собирают с населения и обязуются направить на ремонт крыши, уборку снега или замену лампочек в подъездах. Но, как водится, тут сэкономили, там урезали, кое-где завысили смету, и вот уже по кирпичикам строится особняк на южном берегу Франции с видом на бескрайние лавандовые поля. Эксперты говорят, лучше всего живется тем УК, на балансе которых находится относительно новый жилой фонд, содержание которого не требует особых затрат. Здесь практически все деньги оседают внутри управляющей компании. И дабы не распределять дивиденды между хозяевами, либо не показывать жильцам, что эти дивиденды в принципе есть, компании завышают расходную часть через фирму-посредники на какие-то работы, которые совершенно не нужны для дома. И эти деньги благополучно уходят на офшорные счета, либо выводятся путем обналички. Масштаб бедствия колоссальный, говорят эксперты. Управляющие компании, зарегистрированные в офшорах, раскинули сети по всей стране. В Санкт-Петербурге несколько женщин провели расследование и выяснили, что их деньги, предназначенные на оплату услуг ЖКХ, утекают в США и Канаду. Не желая становиться звеньями теневых схем, петербурженки отказались от уплаты за коммуналку до тех пор, пока местная УК не сменит резидентство на российское. Так вы все платите за границу, так получается? Вот смотрите, видите, на каждой квитанции есть штрих-код. Штрих-код. Рядом указан лицевой счет, это цифровой идентификатор этого штрих-кода. Вот хочу сказать, что все розовые квитанции в Санкт-Петербурге, которые выпускает ГУП ВЦКП, вот я проверяла на сайте meganavigator.com, принадлежит США, Канаде. Вот. Поэтому еще раз. Да, деньги идут в офшоры. Подобные случаи зарегистрированы в Челябинске, Екатеринбурге, Химках, Орле, Нижнем Новгороде. Не отстает от регионов и российская столица, где офшорным паспортом уже никого не удивишь. В центре Москвы есть компания, обслуживающая 400 домов. 400 ветхих домов, и это порядка по выручке 2 миллиардов рублей по году. Система там многоуровневая. Управляющая компания, получая деньги от жильцов, переводит их в дальнейшем на малые управляющие компании, так называемые трек-центры, которые 5 рублей